Добрый вечер. Меня зовут Елена. Я приглашаю вас прослушать сказку перед сном для легкого засыпания. Прежде чем мы начнем, я попрошу вас отключить VPN, чтобы во время прослушивания вас не потревожила реклама. Также приглашаю вас присоединиться к моему каналу в Telegram, где вы можете слушать сказки в удобном аудиоформате, без замедления, VPN, рекламы и прочих неудобств. Ссылку на него вы найдете в описании под этим видео, а также в описании моего канала. Я желаю вам приятного прослушивания и крепких, сладких снов. Жил когда-то мальчик, которому всегда чего-нибудь хотелось. То он мечтал о маленькой лошадке, на которой можно кататься верхом, то о санках, то о лодке, то на худой конец о складном ноже. Но так как отец мальчика умер, а мать была бедной паденщицей, его желания никогда не исполнялись. Однажды, когда он в очередной раз чего-то захотел, один мудрый старик дал ему хороший совет. Старик предложил мальчику пойти в лес и насыпать сороке соли на хвост. Тогда все его желания исполнятся. Правда, мальчик должен был успеть загадать желание, пока соль не просыплется с сорочьего хвоста. С этого самого дня мальчик все время носил соль в кармане штанов. Он бродил по лесу с раннего утра и до позднего вечера, встречая много сорок, но ни одна из них к нему даже не приблизилась. Но однажды утром мальчик наткнулся на сороку, которая оказалась не столь пугливой. Птица села неподалеку от него, так что мальчик вполне мог схватить ее. Но едва он приблизился к сороке со щепоткой соли, как та взвилась вверх, приземлилась на ветку ближайшего дерева и начала над ним насмехаться. Целый день вредная сорока дразнила его, и когда наступил вечер, мальчик без сил бросился на землю и закрыл глаза, чтобы не видеть эту злую птицу. Он слышал, как сорока прыгает по веткам, и тут кто-то позвал его. «Уля! Уля!» Мальчик поднял голову и с удивлением понял, что эта сорока назвала его по имени. «Ты умеешь говорить?» – изумился мальчик. «Да, видишь ли, я заколдованная принцесса», — ответила сорока. «И ты сможешь получить все, что пожелаешь, если угодишь мне. Достань мне острый складной ножик, чтобы я могла чистить клюв и коготки, и тогда я разрешу тебе насыпать мне соли на хвост». Мальчик подумал и решил, что это прекрасная сделка. На следующее утро он отправился в лес, целый день собирал ягоды, которые затем продал в господской усадьбе. Каждый день он ходил в лес по ягоды, пока наконец не накопил достаточно денег, чтобы купить прекрасный складной нож. Уля помчался в чащу и стал звать сороку, чтобы отдать ей подарок. Сорока мигом прискакала и стала рассматривать ножик то одним, то другим глазом. «Фу!» — в конце концов сказала она. «Что-то этот ножик не больно хорош для принцессы. Был бы он хотя бы с золотой ручкой». Уля расстроился, и на глазах его выступили слезы.
Я постараюсь достать для тебя другой нож, позолоченный, предложил он. Нет, спасибо. Нож меня больше не интересует, отрезала сорока. Лучше достань мне хорошие санки. Я зимой буду кататься с горок. Ничего не поделаешь. Пришлось Уле зарабатывать на санки. Он стал мастерить деревянные ложки, и своим новым ножом он вырезал их так искусно, что любо-дорого смотреть. Затем он продавал ложки в городе. Уля так усердно трудился, что у него не хватало времени даже на то, чтобы вырезать себе маленькую лодочку. Через полгода мальчик смог купить прекрасные санки с отличными железными полозьями. Он пошел в лес и позвал сороку. «Вот твои санки!» — закричал он весело, думая, что теперь-то сорока останется довольна. Птица немедленно слетела с дерева и начала стучать клювом по железным полозьям и сиденью. «И ты думаешь, эти санки достаточно хороши для такой важной персоны, как я?» — спросила она и опять уселась на ветку. «Нет, они должны быть украшены шелком и серебром». От отчаяния Уля заплакал. «Хорошо, я пойду и заработаю тебе на другие санки», — сказал он. «Нет уж, спасибо», — сварливо ответила сорока. «Теперь мне хочется иметь повозку со статными лошадьми». Бедный Ули с тяжелым сердцем пошел домой. Но он решил не падать духом. Если надо достать повозку и лошадок, он достанет, чего бы ему это ни стоило. Мальчик забрался на горку, с которой катался народ, и стал за деньги давать санки желающим прокатиться. Люди не скупились, и к Уле выстроилась очередь. Так хороши были его санки. Теперь у него совсем не было свободного времени. Он или стоял с санками на горке, или вырезал из дерева разные искусные вещи на продажу. Сам мальчик за зиму ни разу не прокатился на новых санках. Наконец Ули накопил денег и смог купить лошадку. Он обучил ее разным фокусам и стал показывать за деньги. Через некоторое время мальчик смог купить и вторую лошадку, которую тоже выдрессировал и начал устраивать целые представления. В конце концов, Ули приобрел небольшую элегантную повозку, спицы колес которой были сделаны из серебра. Мальчик отправился в лес к сороке. Веселая сорока, как всегда, сидела на ветке. «Ой, что это такое?» — обрадовалась она, увидев сверкающее серебро. Птица внимательно рассмотрела повозку и лошадок и покачала головой. «Не нравятся мне открытые экипажи», — вздохнула она. «Я хочу ездить в закрытой карете. И лошади пусть будут не гнедыми, а белыми». «Хорошо», — грустно ответил Уля. «Да уж, такую даму с претензиями, как эта сорока, выносить трудно. Но ничего не поделаешь, ведь она принцесса». «Я вижу, что ты ничего не понимаешь ни в лошадях, ни в повозках», — подумав, заявила сорока. «Давай забудем о них. Построй-ка мне лучше замок. Он должен стоять у моря, в нем должно быть не меньше 100 комнат, а вокруг замка разбей парк и сад. Выполнишь мою просьбу, я помогу тебе». Тяжело вздохнув,
Уля отправился домой. Он стал возить людей по городу в своем экипаже, и все хотели нанять именно его повозку, ведь она была очень хороша, хотя и не понравилась Сороке. Спустя некоторое время Уля купил еще одну повозку с лошадьми и нанял возницу. Заработав извозом достаточно денег, Уля смог построить замок. Прекрасный замок из белого мрамора, на башнях которого развивались флаги. Снова пошел Уля в лес к Сороке, и птица с радостью отправилась смотреть замок. Она попрыгала по всем комнатам и кладовкам и, закончив осмотр, уселась на стол в главном зале. «Неплохо, совсем неплохо», — проскрипела она. «Но кое-чего в замке не хватает. Достань мне 3 сундука золота. Без них я не выполню твою просьбу». «Как тебе не стыдно?» — закричал Уля. За время общения с сорокой он вырос, а взрослый человек не боится сказать птице то, что думает. «Ну тогда я не дам тебе насыпать соли мне на хвост», — расхохоталась сорока и вылетела в окно. Только ее и видели. «Я так много уже сделал, неужели не достану 3 сундуков с золотом?» — подумал Уля. Что-что, а зарабатывать деньги он научился. Уля трудился целых 5 лет, и в конце концов в главном зале замка появились 3 огромных сундука, наполненных золотыми монетами. Сорока прилетела в замок и уселась на край центрального сундука, разглядывая золото. «Что ж, теперь можешь насыпать мне соли на хвост», — решила она. Вот и настал долгожданный момент. Счастливый Уля засунул руку в карман штанов и достал щепотку соли. Сорока сидела смирно, когда он посыпал солью ей хвост. «Ну и чего же ты желаешь?» — поинтересовалась птица. Уля задумался, чего же он хочет. Он так много работал, чтобы исполнить заветное желание насыпать сороке соли на хвост, что забыл обо всем на свете. «Раз, два», — торопила птица. «Подожди немного, подожди, дай мне подумать». Но Уля никак не мог вспомнить, чего же такого он когда-то хотел. «3», — крикнула сорока и взлетела, смахнув соль с хвоста. Птица уселась на подоконник и расхохоталась. И тут Уля разозлился. «Не смей дразнить меня!» — закричал он. «Потому что теперь я знаю, чего хочу. Я хочу купить ружье и застрелить тебя». «Не очень-то любезно с твоей стороны, милый Уля», — заявила сорока. «Ты хочешь застрелить меня, исполнившую все твои желания, выполнившую обещание так, что ты даже не сможешь придумать, чего пожелать? Ведь теперь у тебя есть и ножик, и санки, и лошади с повозками, и замок, и сундуки с золотом». Уля остановился с открытым ртом и выпученными глазами. И правда, у него же есть все, чего он хотел. Оставалось только сесть и наслаждаться жизнью. «Ничего себе!» — воскликнул он, всплеснул руками от изумления. «А я так стремился насыпать соли тебе на хвост, хотя этого можно было и не делать». «Вот именно», — ответила сорока, засмеялась еще громче, взмахнула крыльями и была такова.
Аули и думать забыл о том, что произошло. Он поселился в замке и жил там долго и счастливо.